Многие задаются вопросом, возможно ли установка камина в Германии в квартире и что делать, если квартира является съемной. И в этот момент возникает два вопроса. Первый – это возможно ли установка камина технически. И вторая – разрешит ли арендодатель установить камин. В первую очередь нужно убедиться, что в доме есть свободный дымоход, куда не подключена система основного отопления. С января 2025 года невозможно установить внешние дымоходы. Если вы не можете самостоятельно найти дымоход, можно спросить у арендодателя, есть ли он в доме. Заодно от арендодателя нужно получить разрешение. Здесь нужно обосновать, почему вы хотите установить камин и насколько он вам необходим. Наш арендодатель был не против, и мы перешли к следующему этапу. Сейчас нужно в магазине найти подходящую модель камина и изучить ее характеристики. Также попросить продавцов сделать копии технического паспорта. На этом этапе необходимо пригласить домой трубочиста. Без его разрешения камин установить нельзя. Трубочисту нужно показать, какую модель камина вы хотите установить, и он даст рекомендации по отступам от стены, как лучше вывести трубу и какое стекло должно лежать под камином. И только сейчас камин можно покупать. Установить камин вы можете сами, и для этого не обязательно приглашать специальных мастеров. После установки снова нужно пригласить трубочиста, который проверит, правильно ли вы все сделали, и заключит с вами договор на его обслуживание. Арендодатель нам разрешил установить камин с условием, что все расходы по его обслуживанию лягут на нас. И только теперь, когда оформлены все документы, можно первый раз затопить камин.